век его мне не сносить. Эко диво, каждый год зять тебе платок несет, а к платку еще внучка, посиди-ка с ним пока. Будто праздник лишь для них, вот таких вот молодых. Зина, милая, привет! Вся в делах, не отдохнешь. Расскажи, как ты живешь. Да, живем потихоньку. Появился еще Ленька. Пойдет скоро в первый класс. В общем, как у всех у нас. Вот продукты в дом несу. Женский праздник на носу. Твой тебе не помогает? Вечно заседаешь. Так намается за день, что с дивана встать, что ли? Но не я, его жена. Получил он сполна. Милая, ну пока, у меня самой дела. Вам продукты покупать. В магазинах вздули цены. Сколько ж надо получать? Ладно, пойдем посмотрим, что ты там купил.